Друзья, всем привет! Сегодня сделаю массаж передней поверхности бедра и ягодицы. Здесь даже написано «давай, делай». Делай, да? Делай. Делай, а здесь давай. Да, интересно. А ты недавно сделала? В прошлый раз я не видела. Да, ее не было в прошлый раз. Ну, ты знаешь, такая мотивация. В сентябре. Ну, собственно, она из-за спорта и была сделана. Из-за спорта? Да. Потому что ты едешь, очкуешь, думаешь, не буду. А тут на колени посмотрела и делай, давай. Да. Чтобы так вот не соскочить с того намерения, с того плана, да, который ты уже себе создал, план, и не проскочил этот момент, когда ты вроде планируешь чем-то заняться, там, спортом, я не знаю, сесть на диету, с понедельника новая жизнь, а потом как-то ты раз и оказываешься опять, как ты говорила, поросшим мхом. Да. А здесь так раз глянул, о! Да, уже остается только посчитать себе 5, 4, 3, 2, 1. И делаю все. Поехали. Я смотрю, у тебя кожа загоревшая, и мне хотелось бы ее немножко увлажнить. И есть такой способ достаточно простой, как увлажнить кожу. И это можно делать маслом, но масло на самом деле, когда в больших количествах, оно может кожу пересушить. Ну, сейчас я буду разговор свой продолжать. Я добавляю воду в масло. Масло может пересушить кожу, если его наносить просто на сухую кожу. Масло лучше наносить всегда на влажную кожу. И тогда оно впитывается и дает такой хороший увлажняющий эффект. Еще часто мастера, которые только начинают работать, говорят: ну как же так, мы вот только работаем, вот начали работать, там много все по маслу, как много движений по маслу, руки все в масле, а по сути руки сохнут. Почему? Ну, потому что большое количество масла, оно дает такой обратный эффект, оно высушивает кожу. Когда его много, и опять же, когда кожа сухая. И вот здесь такой есть момент интересный, что когда масло смешивается с водой, очень хороший увлажняющий эффект. И даже после душа, когда выходите и кожа сухая, лучше не вытираться полотенцем, а можно нанести масло на влажную кожу. Это будет здорово увлажнять. Потому что если нанести на сухую кожу, создается пленка. И вот этот эффект, такой эффект какого-то некомфортного ощущения. Когда также клиенты после массажа говорят, что можно как-то вот масло убрать. Не все любят такой эффект, который дает масло. А здесь получается и напитанность, и легкость. Ну и, конечно же, какой-то массаж такой легкий. Раз уже масло нанесено. Как тебе это движение, Соф? Я кайфую. Да, многим оно нравится. Такое вот смещение мышцы достаточно комфортное, не резкое. Смещаю основанием ладони, пальцы почти не работают в этом движении. Только основание ладони и смещает мышцу в одну сторону, в другую.
Часто вот клиенты, сейчас вспоминаю, спрашивают, как вот делать массаж лучше, до тренировки или после. И приходят, например, записываются на спортивный массаж. Но здесь мастеру важно уточнять спортивный массаж. А что клиент хочет, да, спортивный массаж? Потому что спортивный массаж бывает до тренировки, как подготовка к тренировке. Спортивный массаж бывает после тренировки, для расслабления мышц. Но у нас, как правило, под словосочетанием спортивный массаж понимают, что это какой-то резкий, такой активный, даже где-то грубоватый массаж, ну, такой будоражащий. Но на самом деле нет. Спортивных массажей тоже бывает несколько видов. Но так как ты спортом занимаешься, Софь, я вот тему спортивного такого направления развиваю и про массажи сейчас решила вспомнить, про спортивные. Еще массаж спортивный бывает во время тренировки. Тоже, когда ты тренируешься и чувствуешь, что там что-то с мышцей произошло, что-то она напряглась. Нужно ее как-то вот расслабить. И здесь уже можно применять различные техники. Обычно растяжку делают. Можно и также разные гаджеты применять. Что ты скажешь, вот, допустим, какой-нибудь массаж, который направлен на общее расслабление и вот нейтрализацию гипертонуса мышц? Вот в какое время их лучше делать? И в этот день лучше устраивать тренировку или лучше вообще себе устроить какой-нибудь разгрузочный массажно-банный день и в этот день сделать расслабляющие процедуры? Или их можно будет и совместить? И в какое время, допустим, лучше делать, утром или вечером? Как это влияет на активность физическую? Ну, вот видишь, в вопросе уже сам ответ, что такой вот расслабляющий массаж, значит, как это влияет на физическую активность? Значит, физическая активность, она, наверное, немножечко понижается, потому что твоя психика расслабляется через мышцы. Такой банный день. Мне как-то больше откликается про то, что разделять, но если совместить и жесткую тренировку, и массажно-банный день, то, конечно, сначала будет жесткая тренировка, а потом уже такой массаж на расслабление мышц, уже баня. И это должно быть после такой хорошей, сильной тренировки. После сильной, хорошей тренировки. Вот. Но если хочется совместить просто массаж без бани с тренировкой, здесь уже можно пойти на какой-то такой активный массаж. Такой, не знаю, там какой-то вот такой вот активный массаж, достаточно там сильный, с такой вот проработкой, как у нас обычно подразумевают вот под словом спортивный массаж. Такой вот, да? Можно там сильнее сделать. Вот такой какой-то вот такая вот активность, энергия. И через вот эту вот энергию, активацию такую мышечную, передается тоже сигнал нашей нервной системе. И ты такая, после такого массажа, и готова к жесткой тренировке. Ну, конечно, слушай, если сходить в баню и пойти на тренировку, это очень тяжело будет. И это как будто несовместимо даже получается. Что тяжело, и даже вот надпись «Делай, делай, давай». Ты знаешь, мне кажется, даже на нее смотреть не захочешь, если ты сходишь в баню, и потом ты запланируешь тренировку. Такая, нет, я не смотрю на эту надпись. Вот поэтому, да, что-то такое расслабляющее лучше после такой активной тренировки. Да, выполнять после активной тренировки. Ну, совмещать точно можно. Несколько прям физиотерапевтических процедур в день можно.
Как ты к бане? Хорошо? В бане хорошо, потрясающе, особенно если с какими-нибудь веничками вообще. В купели потом окунуться или снегом обтереться, вообще замечательно. Ну, ты сразу подтягиваешься. Можно сделать фото до и после, и это прям даст хороший результат. Прям такой маркетинговый ход. Фото до обтирания снегом и фото после обтирания. Сразу все подтягивается, лишняя жидкость уходит. Такое тело сразу лифтинг. Лифтинг на все. А как ты восстанавливаешься после тренировок? У тебя сон? Ты прям следишь за сном в определенное время, заставляешь себя ложиться спать? Но вот раньше у меня из-за того, что очень много энергии, были проблемы с засыпанием. То есть, ну, когда ложишься спать, прям тело не может уснуть, ковыряешься. Вроде мозг очень сильно хочет спать, а тело не отключается вообще. Вот. Но эта проблема решается с помощью мелатонина. Вот, мы буквально там за ночь, до сна, на ночь буквально за полчаса выпиваем таблеточку мелатонина. Ну вот, какие-нибудь успокаивающие чаи, там ромашка, лаванда. Вот. И расслабляющая ванна какая-нибудь с солью, с эфирным маслом лаванды, опять же. Вот. Медитация, легкая растяжка, ну и сон уже. Тогда нормально. Вот. Ну а вот такие сильные тренировки, они не дают сильного расслабления. Я просто по себе помню, что если я прям тренируюсь хорошо, там часа полтора такой активной тренировки, спится очень хорошо. Прям уже приходишь и хочешь спать. Ну да, есть такое. Но не всегда, да? Да, не всегда, потому что тело так или иначе, получается, емкость физическая, она увеличивается, и возможность выполнять больше физических, отдавать себе большую физическую нагрузку, она постепенно, скажем так, становится больше и больше, вот эта адаптированность. И тело уже просто привыкает. Поэтому нам и говорят всегда, что нету константы, есть либо развитие, либо деградация. Это так. Вот я тоже склонна к этому утверждению. И про тело не знаю, ты видишь спортом, я как-то, про тело, наверное, тоже согласна. Но вот про развитие в жизни, про психику, да. Все, что касается нашей психики, касается и тела. Поэтому, да, все всегда в движении. Либо мох, как ты говоришь, да? Либо порастание мохом. Но тут все равно тоже очень важный баланс соблюдать, потому что, вот, допустим, мне почему нравится очень спорт. Очень круто в спорте показывается, как работает и психика, и, в принципе, как жизнь работает. У нас, например, выполняются какие-нибудь новые элементы. Мы их запомнили и потом накатываем. То же самое в жизни же получается. Мы, если чему-то хотим научиться, то мы что-то пробуем, и потом пробуем. Потом еще что-то новое попробовали, и учимся, нарабатываем. И тут есть такой момент, то, что должна быть
ну, недаром же у нас даже в 24 часах там есть образно 12 часов светового дня и 12 часов ночи, ну, ночной ночи. Для собственного баланса, потому что у нас в разные часы суток работают разные гормоны. И даже вот у профессиональных спортсменов всегда есть такое правило. 3 дня, например, занимаешься обязательно. И в эти 3 дня тоже, то есть ну, каким-то образом нагрузка должна быть, ну, образно, что там не 8 часов в день, без перерывов, какими-то упражнениями занимаешься, допустим, там, в утреннее время, днем какие-то свои дела и вечернее время. Вот, в совмещении с какими-то расслабляющими процедурами. Ну и плюсом, допустим, 3 дня или 2 дня мы занимаемся, и обязательно 1 день мы отдыхаем. То есть какая бы выносливость у тела ни была, 1 день расслабляющий, разгрузочный обязательно должен быть. Ну вот да, ты говорила, что действительно, как мы тренируемся, как наше тело реагирует, так наша и психика реагирует. И тоже я заметила, если я занимаюсь с тренером, который меня не слышит и говорит: ну давай там тянись, я вижу, что твое тело может тянуться, а моя психика, она не готова к тому, чтобы терпеть эту боль. И она готова к тому, чтобы постепенно это все было. Она говорит: нет, тело готово, я вижу, тело готово, а психика нет. И у меня, знаешь, прям аж до слез. Мне не хочется этого делать. Но также и в жизни я как-то вот к такому больше размеренному, постепенному, что ли, постепенно мне надо, постепенно, по чуть-чуть, по чуть-чуть. И тогда уже в это как бы входить. А вот так вот резко, ну, как бы для кого-то это подходит. Раз, там, перетерпел, резко там тебя растянули, и ты такой: вау. Ну да. Да, здесь согласна, что это очень прям связано. И на тренировках вообще, наблюдая за собственным телом, мы можем понимать, как вообще мы в жизни. Ну все, друзья, мы заканчиваем. Интересная беседа получилась. Спасибо тебе. Да, и тебе тоже спасибо. Интересно очень про спорт, про это все, про тело. Друзья, всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки, переходите на мой сайт курса массажа Ольги Бугановой. Появился новый урок, и он также есть на английском языке, вы можете его приобрести. Урок по балийскому массажу, очень интересная техника. Всем пока.